Всем привет, с вами Ганик. Зараз ми проходимо вторую місію Stronghold Crusader 2 против Креса. Що ми тут маємо? О, на початку у нас трохи є війська. О, креса вище набагато, це погано. Постройте амбар, повелитель. Зразу ставимо вишку. Вона буде сюдою йти, так що десь отут. Новий приказ. Замкнуть строй. Так, все на вешку. Сразу убираемся за еду, або лесопилки. Так, о, у нас тут я много лесу. Можно их ставить. Для этого строения не хватило работников. Здесь нельзя строить, милош. Все, красав уже нападает. Вот Готов? И жду приказа. Можно мне про мешок разыграть. Так, сразу лагерь наемников. Я вижу, что она не даст нормально играть. Постоянно будет нападать. И давайте одного хила. Сообщение открыто с моим благородным семейством. У нас тут и камень двойска. Они тоже добрые. Кажется, что две каменолом не хватит, я думаю. Сообщение от крыса. Седлай моего коня. Готовься в дорогу. Это просто его разумная предосторожность. Так що вона не заходила в нас на територію, що просто закриє прохід. І поки вона дійде, їх вже вб'ють. Ну, тут зараз закриємо, поставимо ворота. Так, у нас вже є дерево не. мельницу. Ставим для склада. Лучники от Тут крыса. И это ты называешь замком? <свят> да ты так. замков никогда и не видел. Чекаем, пока нам камень принесут. И думаю, Войска крыса атакуют. Для разноманитности можно построить и фарми. Люди неплохо к вам mm -hmm. относятся, господин. Смешно, но... Милорд. А, ты не шатун, я прохит. не заметил? Слишком мало камня, мой лорд. Слишком мало. церковь побудувать. Камень потребуем, будем ждать. А пока что соревномся свечками Здесь да, нельзя строить, милок. Давай, милор. так, файно. На У нас нет дерева. И можно снижать податки за рахунок этого. Петеринок. Здесь нельзя строить, Милок. Добрым дерево, автопокупка. Камень автопродажи. Сообщение от крыса. Меня уверяли, что я слышу. непременно одержу победу же это произошло? Ты второй величайший лох! Интересно, что будет это звец это доставать. Мы попробуем чуть позднейше. Здесь нельзя строить, милорд. На нас напали. Так. Сколько нас тут не близко? Сообщение от крыса. Доставляем. Седлай моего коня. Готовься в дорогу. Это просто разумная предосторожность. нельзя строить, Мило. Ваша светлость, у нас нет дерева. Так. Что нам для церкви потребно? Сообщение от крыса. То стало с моим благородным О. семейством? У я, можно выдувать. Я готов, сад. Сообщение от крыса. Шутки кончились, простофиля. Это Тут что? играют а, большие парни. с лучником. Не хватает рекрутов, Милор. Так, и пробуем через три бучета. Инженеры к вашему вот, сюда. Чуть -чуть для его замку. Почнет також може доставати. Це погано. Не знаєш, прибучати. Зараз п'ємо так лучники стоят. Погано. Чем можемо помочь? Мені один ночний пістолят. Все идет по плану. Светлость. Милор, Вам что-то нужно? Ваша светлость. А -а -а. Да, белок. Отправляюсь. Покидаю нет, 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 нет. позицию. Вот <плодисменты> тут же другие не будете Инструменты готовы. сообщение от крыса. Сюда хило одно я говорю, не для хило Очень дорого за царь. это заплатишь. Всё, сюда. Инженеры к вашим услугам. О, все. Инженеры будут у нас замахивать. можно? Устали. Так. Ну и теперь я не буду. Робити тамплієрів, мешников, просто арабських мешников. Створимо. Идем, и то, кленовый свет. Идем, и просятся, господин. Сбежите налоги. А, свечки требуют. Еще свечек. Здесь нельзя строить, мило. Чем больше свечек, тем лучше. от крыса. Седлай моего коня. Готовься в дорогу. Это просто разумная предосторожность. На нас напали! Рассчитываю дистанцию. Недостаточно денег. Творим мечники и потрохи. Потрохи сберем армию. Так, кто нас тут? Домашние кибди стоят, ага, лучники. Этих тут погано тримат, идем дальше трошки, а, чтобы они не діставали. Войска крыса атакуют. Загалью, Сообщение от крыса. А -а -а. Прячься в своем замке, крысливый щенок. Дайте нам задачу. Чвинный хилыч. А как от Рассчитываю дистанцию. Сообщение от крыса. Что стало с моим благородным семейством? Честный хилоч. Ничего. Милорд. Жду распоряжений.

можно стрелять. Рассчитываю дистанцию. Какой у нас план? Ну, как скажете. Так, камень назнает купе, що еще одного хила сюда я думаю, хочу. Вот Один не справляется так. Приказы? Дайте нам задачу. Не хватает крестьян, милорд. У нас є. А, я думаю, вистачить мечників. Перестворимо трохи. Конний глушитель. Така досить нормальна стратегія через них. Не Просто всі вбити, потім запушити цими мечниками. Хватает рекрутов, Милорд. Ага. Так, Золото Таня. течет в сокровищницу Жуя. рекой, Милорд. По словам священника, о, запасы из вечера. Ага. У людей вот нет так. единого мнения о вас, Милорд. И популярность увеличивается. На нас напали! Я полон сил, рассчитываю дистанцию. Не хватает рекрутов, милорд. всякими этими тушами. Сообщение от крыса. Седлай моего коня. Готовься в дорогу. Это просто разумная предосторожность. закончились. Нечего бросать, повелитель. Так. Не хватает крестьян, милорд. Трошки еще и Сообщение от крыса, что сказал с моим благородным семейством недостаточно товара. мило сообщение так. от крыса и это ты называешь замком сейчас творим домики <свят> да ты замков никогда и не видел здесь нельзя строить мило войска крыса атакуют так, срабы на рынку продажу камня ведь переселенными зараз не в принципе

Достаточно денег. Дайте нам задачу. Рассчитываю дистанцию. Вам что-то нужно? сообщение от крыса. Ты не имеешь права поднимать оружие на таких благородных людей, как я. Клянусь, ты заплатишь ты за наглость. Да, с Китаем пока что... Недостаточно денег. Эй, наверное, ты же? ахад. لا لن يلحق بنا احد! <applause> نركب خيولنا اسرع من الذهب! انه يوم رائع لنمتقي خيولنا! <أجل> <التصفيق> <التريسة anime. تصفيق>

Сиротки машки, да, тоже такие Мальчишники арабские, арабские набагато повильнейше убивают короля, чем тамплиеры. Ну или бы не, подповедую, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь. Ставте лайк. Незабаром вийде наступна місія. Третя.